Юль, ну что, что-нибудь пришло в голову по поводу номера? По поводу номера? Нет. Нет. Значит, так поедем просто. Федь, ну мы с тобой просто так не можем. Можем, Юль, можем. Думаешь? Всегда. Танцуют все! You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. You don't need experience to turn me out. You just leave it all up to me. I'll show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. You gotta not talk dirty, baby, if you wanna impress me. You can't be too flirty, mama, I know how to undress me. Let me be your fantasy, and maybe you could be mine. You just leave it all up to me. Think I better dance now. Том Джонс впервые исполнил в середине 60-х годов. И там первая строчка «You don't have to be beautiful to be my girl». «Тебе не нужно быть красивой, чтобы быть моей девушкой». Но это точно не про Юлю Зимину, это такая красивая пара. Это было задорно. И, конечно, они нас заманивали. Они говорили, что не готовились к этому танцу, что просто так выйдут и станцуют. Ну вот они вышли и станцевали. Юлечка, на прошлой передаче ты расплакалась в Киссенкрай, когда прощалась с нашим проектом. Сегодня вновь у тебя есть шанс попрощаться, пожелать нашим телезрителям что-то. Пожалуйста, может быть, сегодня менее эмоционально. Мы не хотим видеть тебя рыдающей. Нет, Леша, я не буду плакать, я буду смеяться. Смейся. Ну,
мы решили спеть и вот закрутить такой вот номер, оторваться, поднять всем настроение. Надеемся, у нас это получилось. И также, ну, самим так подурачиться и... Мы тоже спеть, да? Да, конечно. Мы спеть похулиганили и так оттянулись хорошо. Ну, поверьте, это вам действительно удалось. Спасибо за ту энергетику, которую вы подарили всем нашим телезрителям в преддверии Нового года. Я хочу Пете сказать огромное спасибо, Петь. Я не могу даже найти слов благодарности для тебя. Вот опять меня подкатывает ком сейчас в горло, понимаешь? Я так тебе благодарна. Я так тебя обожаю за твой талант, за твою целеустремленность, за твою настойчивость, за все, за твою гениальность. Я думаю, у тебя такое будущее огромное, большое, такое разноцветное. Я тебе его во всяком случае желаю. Я тебя обожаю. Спасибо тебе за все. Юлечка, ну спасибо тебе большое на добром слове. Я знаю, что ты не могла сказать всего того хорошего, что хотела бы мне. Да. И я тебе хочу сказать, что ты мой герой, на самом деле. Потому что то, как мы начинали этот проект, и те кадры, которые я помню... Сложное начало было, если честно. Увидел, да, первый день нашего знакомства на льду. Да, я сказал, ну, поработаем. Вот. И мы поработали, действительно. Поработали очень хорошо, от души. Друзья, ваши пожелания... Всем тем, кто принимал участие в этом проекте, и всем нашим дорогим телезрителям. И, конечно же, друг другу вы уже пожелали, поэтому ваши слова. Я хочу пожелать всем телезрителям и вообще всем людям здоровья прежде всего, чтобы у вас было какое-то свое любимое дело, и чтобы вы могли развиваться и расти, преодолевая все трудности и перешагивая, может быть, порой через себя, через какие-то неудобства, чтобы жизнь доставляла вам только удовольствие и чтобы вам все было в радость. Пусть у вас все будет хорошо. Присоединяюсь к этим словам. Дорогие друзья, улыбайтесь просто больше, и все будет замечательно. Пользуясь случаем, мама, папа и Саша, поздравляю вас с Новым годом с наступающим. Все. С Новым годом! С Новым годом!